Девчонки, вам тоже надоели эти провода на столе? Фу! Мой бывший такой свисток, но я так по нему скучаю. Смотрите, что я нашла на Озон. Красивый зелененький чайничек, который делает... открываем крышечку. Добавляем водичку. Буль-буль-буль-буль-буль. Газку побольше. Огонек. Чиназис. Ой, ну что за красота. О, один в один, как мой бывший. Свисток. Этот крутой чайничек я нашла на Озон. Не удержалась и взяла 3 штучки. Артикул в комментарии.